Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Это Женя, и сегодня мой предпоследний день на этом прекрасном острове. И сегодня он достаточно солнечный, хотя утром был дождь и была такая пасмурная погода. Но я решила сделать для вас это короткое видео, потому что хочу показать вам красоту этой воды и этого прекрасного места. Здесь мы видим, что наконец-то вышло солнце, но на улице, наверное, градусов 20, и я не решаюсь снять себя одежду и позагорать. Вот сейчас солнце зашло, я специально села таким образом, чтобы хотя бы лицо словило лучики солнца, но есть небольшие облака, которые у меня его собирают. Но, как видите, море очень красивого такого цвета, как и все ожидают на Сардинии. Вот туча совсем закрыла солнцем. Но я уже здесь сижу, наверное, полчаса. И как я пришла, здесь была куча отдыхающих, остановившихся в этом отеле британцев, и из них 4 человека были в воде. Они не только были в воде, они были в воде с маской. И когда я пришла, минут 10, наверное, они точно, вот опять солнышко, они точно пробыли в воде, вот ныряли, купались, ныряли с маской, просто резвились. И потом они вышли, и после этого просто обмотались полотенцами. Не то, что мы там укутываемся постоянно, там не сильно, особенно если ветер, не дай бог, подует. Они так слегка укрылись и пошли. То есть для меня это был как бы, такой вот моржи, что ли. И вот сейчас за мной, я не знаю, видно вам или нет, потому что из-за солнца не вижу, есть также одна пара, которая загорает. Я бы с удовольствием загорала, но если бы не солнце, не ветер, потому что ветер такой сильный, не знаю сколько метров в секунду, но вот если посмотреть на те деревья, то видно, что ветер, или вот на это сосну, которая сзади меня, то видно, либо по моим волосам, видно, насколько сильный ветер, поэтому вот так вот. Сегодня был такой день, я полдня проспала, потому что вчера на территории отеля был в ресторане, который находится на берегу моря, была свадьба, и эта свадьба белая плясала до часу ночи, и мне, конечно, повезло с номером, у меня вид на море, и этот ресторан, он находится немножко, если смотреть из моего окна левее, и вся музыка у меня была так близко. Я вчера думала, что у меня будет такой расслабляющий вечер. Я сходила в сауну, в джакузи и хотела спать, но не тут-то было. И пожаловавшись, мы предложили другой номер, но я все равно не смогла уснуть, поэтому я только легла в 3 часа. И вот так вот. Если вам понравилось это видео, ставьте пальчик вверх и чао-гау.